Вот такой секатор. Вот с таким фиксатором. Снимается так. Раповый механизм. Острое лезвие. Все четко попадает в паз. Обрезал. Вот это я нарезал. Задача была обрезать вот эти два ореха, чтобы не лезли в провода. Вот результаты. Ну и вот обрезанные ветки. Рез очень ровный, что удивило жену. Ну и реально разрезает, как и заявлено, 3 сантиметра. Вот так.